Создали и организовали три партийных организации в районных центрах нашей области. Это Балтская районная организация, Белгороднестровская районная организация и в городе Черноморск, поскольку это не райцентр, это отдельный город, это будет городская организация партии Демальян. Я хочу пригласить руководителей этих партнер-организаций сюда. Пожалуйста, представляю. Анатолий Дубчевский, белгород -Митровск. Татьяна Рябнова, Балта. Самый далекий центр в Одесской области, один из самых далеких. И Алексей Земцев, город-герой Черномор. нами подготовлено три пакета документов. Сегодня мы в торжественной обстановке вручаем. Вот. И ребята в течение будущей недели зарегистрируют и официально будут представлять демальянс в славных населенных центрах Одесской области. Так, пожалуйста, Зубчевский Анатолий, это ваше предназначение. Так, Земцов Алексей. Пожалуйста, ваш пакет. Пару слов, буквально. Да. Сейчас еще секунду. Татьяна Рябнова. Пожалуйста, ваш Поздравляю. Спасибо пожалуйста, большое за оказанное доверие. Это очень важный шаг, потому что официально зарегистрировавшись, мы сможем более активно работать. Могу сказать, что Название партии уже в городе фигурирует. Благодаря некоторым публикациям, выходу людям, есть интерес. И я думаю, что по сегодняшней презентации мы подготовим довольно неплохую презентацию в нашем городе. Спасибо большое. Ми, наша громада, міської міська територіальна громада, дійсно, завдяки тому, що з'явилася наша політична партія, відчули діяльність одразу, тому що ми започаткували молодіжний волонтерський рух в нашому місті. Балтському районі, який підтримує військовослужбовців АТО, сім'ї військовослужбовців АТО, а також переселенців із сходу України, які перебували в зоні АТО і знаходяться тимчасово проживання у нашому місті. У нас дуже багато планів. Я думаю, що громада нас підтримує і сподіваємося на підтримку нашого обласного серед. Дякую. Спасибо за такую честь представлять, я считаю, одну из самых демократических партий нашей страны в моем родном, любимом городе, тогда еще Ильичевский, сейчас уже Черноморск. Я хочу сказать, что ну, где-то лет 10 я вас и стал. Вас ну, наконец-то нашел, да? То я надеюсь, что мне будет не стыдно за вас, а вам не будет стыдно за меня. Спасибо.